приветствовать вас на торжественном закрытии третьего всероссийского конкурса патриотической и духовной музыки, посвященного Дню защитника Отечества и 100-летию со дня рождения нашего прославленного и всемирно известного конструктора Михаила Тимофеевича Калашникова. Организаторы конкурса, в котором вновь приняли участие хоровые коллективы и вокальные ансамбли всех категорий, без ограничения возраста, уверены, что он вновь стал новым, ярким явлением в культурной жизни республики. Учредители и организаторы конкурса Министерство культуры Удмуртской республики, Республиканский дом народного творчества и музыкальное общество Удмуртской республики. Наш третий всероссийский конкурс отличается от предыдущих тем, что он впервые получил поддержку Фонда президентских грантов, благодаря которой в преддверии конкурса проводился Всероссийский молодежный хоровой лагерь, для работы в котором было приглашено 8 коллективов из Екатеринбурга, Кирова, Чайковского, Димитровграда, Глазова, Воткинска и Можги. Работе молодежного хорового лагеря сопутствует настоящая творческая атмосфера, наполненная интересными общениями, обменом опытом, радостью открытия новых имен и талантов. Во многом созданию такой творческой атмосферы способствовала высокопрофессиональная и доброжелательная работа компетентного жюри конкурса, и я с радостью познакомлю вас с ними. Председатель жюри, заведующий кафедрой хорового дирижирования Уральской государственной консерватории имени Мусоргского, заслуженный артист Российской Федерации, лауреат международного конкурса, профессор Владимир Борисович Завадский. Художественный руководитель Академической хоровой капеллы Удмуртии, заслуженный деятель искусств Удмуртии Андрей Александрович Елисеев. Профессор кафедры хорового дирижирования и сольного пения Пермского государственного гуманитарно-педагогического университета, доцент кафедры сольного пения факультета консерватории Пермского государственного института искусств и культуры Ольга Леонидовна Лифанова. Преподаватель отделения «Народный хор» Пермского краевого колледжа искусств и культуры, лауреат всероссийского и международных конкурсов Елена Михайловна Попова. Заведующий кафедрой хорового дирижирования Института музыки, театра и хореографии Российского государственного педагогического университета имени Герцена, профессор кафедры академического хора Санкт-Петербургского государственного института культуры, заслуженный деятель искусств Белоруссии Игорь Гаврилович Матюхов. Для приветствия гостей и участников фестиваля конкурса на сцену приглашается министр культуры Удмуртской республики Владимир Михайлович Соловьев. Добрый день, дорогие друзья! Я очень рад сегодняшнему событию. Я хочу приветствовать в первую очередь наших участников. Я их вижу от имени главы Удмуртской республики Оксаны Владимировича Кричалова, от имени правительства, Министерства культуры. Действительно, ежегодно, примерно 22, 23, 24 февраля мы собираемся с вами в этом зале, предварительные прослушивания, выступления, радость в глазах зрителей, дрожь и волнение за сценой. Это значит, что снова на территории нашей республики проходит уникальное мероприятие благодаря тому, что мы находим общий язык с друг с другом. В первую очередь это и федеральный центр, и грантовые какие-то формы поддержки, и республика. Но происходит все это в первую очередь благодаря уникальному человеку, прекрасному руководителю, профессионалу Валерию Яковлевичу Митрофанову. Действительно, то, что мы продолжаем сегодня череду мероприятий, посвященных нашему великому земляку Михаилу Тимофеевичу Калашникову, это
это, наверное, дорого стоит. Не обидно, что здесь, в этом зале, не так много молодых ребят, потому что мы в первую очередь хотели бы, чтобы они могли и научились гордиться нашими земляками, теми людьми, которые находились и находятся сегодня рядом с нами, которые прославляли и прославляют наш город и нашу страну. Это очень важно, когда люди из такого возраста знают своих героев. И благодаря подобным конкурсам, участниками которого и зрителями, которого мы сегодня становимся, действительно, мне кажется, что любящих свою родину, готовых защищать свое отечество людей в нашей стране увеличивается. И это очень важно, учитывая политическую ситуацию сегодняшнюю в нашей стране. Подобных мероприятий, на мой взгляд, должно быть больше. И я хочу поблагодарить тех наших уникальных членов жюри, которые нашли возможность приехать в очередной раз в Удмуртию. Хочу поблагодарить руководителей тех коллективов, которые сегодня будут здесь, радовать нас своим творчеством, потому что не так просто в современной жизни находить возможность для выезда в другие регионы, просто развивать самодеятельное творчество на уровне деревень и сел в любом регионе. Но я, с другой стороны, знаю и вижу, что мы вступаем в новый этап развития культуры. С текущего года у нас запускается национальный проект «Культура», и в ближайшие 6 лет только школы искусств, а вот вы сегодня, часть ребят сегодня увидите, только школы искусств нашей республики получат более 100 миллионов рублей на улучшение материально-технической базы. А в целом на ближайшие 6 лет из федерального бюджета Удмуртская республика, культура Удмуртской республики получит более 1 200 000 000 рублей на поддержку и развитие культуры Удмуртской республики. Это да. Я хочу поздравить вас, уважаемые мужчины, которые прошли через службу воинскую. Есть молодые люди, которые готовятся к этой ответственной миссии защитника Отечества. С вчерашним праздником, с Днем защитника Отечества. Поздравляю всех, уважаемые наши дамы, потому что без вас не было бы и нас, и не было бы нашего Отечества, не было бы, наверное, современного искусства и культуры, потому что 90% работников культуры это вы, милые дамы, и скоро, через буквально несколько дней, ваш праздник. С праздником, здоровья, счастья, удачи, любви, чтобы все в нашей жизни с вами сложилось по нашему сценарию. И все, как и сегодня, было и день, и вечер, и зима, и лето в сплошном позитиве. С праздником, здоровья, счастья, удачи. Спасибо. Сейчас приятная череда поздравлений из рук Владимира Михайловича, благодарственные письма получат уважаемые люди. Я зачитаю. Благодарность Митрофанову Валерию Яковлевичу, председателю музыкального общества Удмуртской республики, за плодотворную работу в подготовке и проведении Всероссийского молодежного хорового лагеря. Бурно и продолжительно аплодисменты. Это отец, идейный вдохновитель и организатор этого проекта. Бурные продолжительно. Вот, может быть, есть какие-то Валерия, чтобы он показал их второй раз, а вы говорите. Спасибо. Благодарность Владимиру Борисовичу Завадскому, заведующему кафедрой хорового дирижирования Уральской государственной консерватории, за плодотворную работу в качестве председателя жюри 3-го всероссийского конкурса патриотической и духовной музыки, посвященного Дню защитника Отечества и столетию со дня рождения Михаила Тимофеевича Калашникова. Андрею Александровичу Елисееву, художественному руководителю Академической хоровой капеллы Удмуртии, также за плодотворную работу в жюри фестиваля конкурса. Благодарность Игорю Гавриловичу Матюхову, заведующему кафедрой хорового дирижирования Института музыки, театра и хореографии города Санкт-Петербург.
Цветковой, руководителю образцового коллектива «Концертный хор «Глазовчанка» детской школы искусств «Глазовчанка», город Глазов, за плодотворную работу по подготовке и проведению Всероссийского молодежного хорового лагеря. Благодарность Георгию Михайловичу Антакову, руководителю вокально-хоровой капеллы детской школы искусств номер 11, город Киров. Раненая птица, руки не давалась. Раненая птица, птицей оставалась. Этот сон давнишний до сих пор не снится. На траве кровавой вздрагивает птица. Птицы, рыбы, звери, в души людям смотрят. Вы не жалейте, люди, не убивайте зря. Ведь небо блестит, не небо, а море без рыб, не море, и земля без зверей, не земля. Не земля, не земля. Люди исполины, люди великаны. Есть у вас винтовки, сети и капканы. Есть у вас бесстрашие, сила есть навечно. И должно быть сердце человечнее. Птицы, рыбы, звери, в души людям смотрят. Вы не жалейте, люди, Не убивайте зря. ведь небо блестит, не небо, а море без рыб, не море, и земля без зверей, не земля, не земля.
Рождество может навсегда. Никто не видел, и никто не Родился третий всероссийский фестиваль конкурс, соответственно, есть победители, и мы приступаем к награждению. Для вручения дипломов в номинации «Младшие хоры мальчиков и девочек», детские вокальные ансамбли и ансамбли девушек и юношей на сцену приглашается член жюри конкурса, художественный руководитель Академической хоровой капеллы Удмуртии, заслуженный деятель искусств Удмуртской республики Андрей Александрович Елисеев. Диплом первой степени в номинации «Младшие хоры мальчиков и девочек» вручается хору мальчиков «Вперед, мальчишки» детской школы искусств номер 7, город Ижевск. Руководитель Светлана Артушкова, концертмейстер Ксения Пастухова. Диплом лауреата третьей степени в номинации «Младшие хоры девочек и мальчиков» вручается образцовому хору мальчиков «Песельник» Чайковской детской музыкальной школы номер 2, Пермский край. Руководитель Надежда Мельникова, хормейстер Альбина Командрикова, концертмейстер Игорь Чуркан. Диплом лауреата первой степени в номинации «Младшие хоры девочек и мальчиков» вручается младшему хору мальчиков «Виват» детской школы искусств номер 8, город Ижевск. Руководитель Майя Захарова, концертмейстер Лилия Кокшаева. Диплом лауреата третьей степени в номинации «Детские вокальные ансамбли» вручается ансамблю авторской песни «Вертикаль» гимназии 83, город Ижевск. Руководитель Елена Федорова. Есть очень конечно. Диплом первой степени в номинации «Ансамбли девушек и юношей» вручается мужскому ансамблю студентов Воткинского музыкально-педагогического колледжа имени Чайковского. Руководитель Сергей Шутов. Диплом первой степени в номинации «Ансамбли девушек и юношей» вручается вокальному ансамблю «Вдохновение» Можгинского педагогического колледжа имени Тархая Борисова. Руководитель Мария Воронова. Диплом лауреата второй степени в номинации «Ансамблю девушек и юношей» вручается ансамблю «Подснежник» Воткинского музыкально-педагогического колледжа имени Петра Ильича
мы каждый год приезжаем сюда, в этот замечательный город, и каждый год нас встречает своей теплотой, уже для нас уже ставшая дорогая Удмуртия. Но вы знаете, что во главе всего хорового движения Удмуртии стоит замечательный человек Валерий Яковлевич Митрофанов. Валерий Яковлевич, будьте добры. Славская земля славится, вы знаете чем, да, дымковская игрушка. Да? Если у вас автомат Калашникова, то у нас дымковская игрушка всю жизнь. Я попросил наших мастерист дымковчан, чтобы они слепили вот такого замечательного дирижера. Стилить дымковскую игрушку. Это вы. Это вам. Наша ясная семья. Спасибо, Георгий Михайлович, спасибо. Чего так красивее березы шумят, отчего белоствольные все понимают у дорог, прислонившись по ветру, стоят и листву так печально кидают. Иду по дороге простору я рад. Может, это лишь все, что я в жизни узнаю, отчего так печальные листья летят по губах, душу ласкают. А на сердце опять горячо, и опять без ответа, а листочек с березки упал на плечо, я оторвался от света. Сидим на дорожку, родная, с тобой, и в одни я вернусь, не печалься, в истории, и старуха махнет на прощание рукой, и за мною калитку закроет. Отчего так красивее березы шумят, отчего бело-желтая ножка играет пальцы ветром, а кнопочкам раз полетят, а последние западают. А на сердце опять горячо, и опять без ответа, а листочек с березки упал на плечо, как я оторвался от ответа. А на сердце опять горячо, и опять без ответа, а листочек с березки упал на плечо, как я оторвался от ответа.
На позиции девушка провожала бойца. Темной ночью простилась на ступеньках крыльца. И видеть мог паренек, видеть мог
конкурса заведующий кафедрой хорового дирижирования Института музыки, театра, хореографии Российского государственного педагогического университета имени Герцена, профессор кафедры академического хора Санкт-Петербургского государственного института культуры, заслуженный деятель искусств Беларуси Игорь Матюхов. И, конечно же, на сцену выходят руководители коллективов, которые пока не знают, каких наград удостоены. Диплом лауреата третьей степени в номинации «Старшие хоры девочек, хоры мальчиков и юношей» вручается образцовому коллективу капеллы мальчиков и юношей «Ингур» Республиканской детской школы искусств. Руководитель Валерий Митрофанов, хормейстер Татьяна Шамшурина, Семен Байкузин, концертмейстер Марианна Камитова. В номинации «Старшие хоры девочек, хоры мальчиков и юношей» вручается хору «Тот берег» Чайковской детской музыкальной школы номер 2 Пермский край. Руководитель Надежда Мельникова, хормейстер Альбина Кумандрикова, концертмейстер Игорь Челфанов. Диплом вручается старшему хору мальчиков детской юношеской вокальной хоровой капеллы «Соловушки-Вятки» детской школы искусств номер 11 город Киев. Руководитель Георгий Андаков и Елена Андакова, хормейстер Надежда Гаскарян, концертмейстер Наталья Потапова и Наталья Шапошникова. Диплом лауреата первой степени в номинации «Старшие хоры девочек, хоры мальчиков и юношей» вручается образцовому коллективу концертному хору «Глазовчанка» детской школы искусств номер 3 «Глазовчанка, город Глазов». Руководитель Тамара Светкова, хормейстер Оксана Светкова, концертмейстер Елена Федорова. Диплом лауреата третьей степени в номинации «Хоры учебных заведений» вручается студенческому академическому хору Машкинского педагогического колледжа имени Таракая Борисова. Руководитель Светлана Бралеева. Диплом лауреата второй степени в номинации «Однородные хоры» вручается народному хору «Сударушка» Дома культуры на улице Кирова, город Воткинск. Руководитель Галина Скалярова. Диплом лауреата первой степени в номинации «Однородные хоры» вручается хору «Юноши Ингур». Секундочку. Будьте добры, давайте поприветствуем руководителя народного хора «Сударушка» Галина Скалярова. И диплом лауреата первой степени в номинации «Однородные хоры» вручается хору юноши «Ингур» Республиканской детской школы искусств. Руководитель Валерий Митрофанов, хормейстеры Татьяна Шамшурина и Константин Кореханов. Диплом лауреата первой степени в номинации «Женские и мужские ансамбли профессиональных творческих коллективов» вручается женскому ансамблю Ижевского муниципального камерного хора имени Чайковского. Руководитель Мария Репина. Ну что же, еще раз аплодисменты. Благодарим вас, уважаемые руководители. Всего вам самого доброго. Талантливых вам учеников.